Вот так в России заводят автомобиль на севере. Это на севере. Да. Тут не завелся. Ты что там стоишь? Хотел бы перекурить, ебаный. Перекурить? Сейчас не перекуривать надо, же. Пить надо. Жечную. Иди на, сюда иди. Что? Вдруг заведет. Сейчас будем запускать автомобиль, бля, на севере, на. О, почти что получилось, бля. Надо еще подогреть по-любому. Да, потухло.